Привет, с вами Черкаш, и сегодня мы будем заканчивать первый дом в Бенсион Тайком. Да, я вам хочу напоследок показать, что же у меня вот здесь есть. Да, у меня вот такие вот машиночки здесь. Хочу, короче, сейчас пройду по всему моему дому, который мы будем сейчас уже заканчивать. Начинаем мы с самого верхнего этажа. Здесь у нас чил-зона чисто. Ну, как бы вот для чего у меня на балансе 900 тысяч. Потому что нужен вертолет за 1 лям. Так, ну что, этажом ниже у нас наш еще один этаж. Но только здесь-то у нас как получается, ну типа гостиная, потому что здесь у нас очень много таких плюшечек. Вот, так что будем это называть нашей гостиной. Что у нас? Здесь у нас получается спальня. Еще душ один. Здесь у нас еще одна геймерская спальня. Так, что здесь еще у вас показать? Ну то, что типа у нас здесь такой балкончик. Вот. Теперь спускаемся этажом ниже. Это у нас самый главный этаж. Кухонный. Вот здесь такая песенка играет. Ну и все, как бы здесь больше ничего показать. И вот это самая интересная игровая зона. Опять ванна. Такая-то штучка. Спортзал. Опа, кинотеатр с игровыми автоматами. Кинотеатр просто и боулинг. Ну вот я вам вкратце рассказал про свой дом. Так что сейчас мы идем с ним прощаться. И будет у нас другой. У нас на балансе 1 миллион. И мы идем прощаться с этим домом. Если что, это мой другой аккаунт. Так что не бойтесь. Фух. Давайте. Ребята. 3, 2, 1. В смысле? В смысле? Все. Всем пока.